Помимо радио и телевидения существует еще и интернет. И вот эта песня вошла в тройку самых скачиваемых песен интернета 2011 года. Песня Юлии Николаевой, которая называется «Ты мое счастье» из репертуара Юлии Проскуряковой. Сегодня эту песню для вас поют Катя Лещева и Юлия Проскурякова. Екатерина Лещева. Даже когда у меня родственники спрашивают, а что ты за песню будешь с Юлей петь, я когда говорю, это мое счастье, они, так это же моя любимая песня. Я, в принципе, рада с Юлей поработать, она такая простая. Во-первых, они очень подружились в процессе репетиции, потому что они встречаются каждый день и делают это с удовольствием. Мы с ней нашли общий язык, и мы вот с ней на равных. Юля, пойми, когда Катя будет петь, а ты будешь в этот момент грустно идти, ты будешь на себя перетягивать внимание. Все привыкли, что я пою ее одна, она в сольном исполнении, посвящена Игорю Николаеву. Написала эту песню дочь Игоря, Юлия Николаева. В общем-то, три девушки теперь. Одна написала песню, вторая ее спела, а теперь мы еще и в дуэте с Катюшей. Я думаю, что нет, не ревнует, они меня вообще так... Она-то прям опекает меня. Я думаю, что ей все-таки как-то не хватает здесь близких, родных людей. Я ее поддержала, потому что я тоже когда-то сюда приехала, и мне тоже не хватало близких, родных людей. Главное, не признавайтесь друг другу в любви. Да. Вот это. Счастье. Надо избежать этого. Да. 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 Да, мы сейчас так. И я понимаю, что мы, скажем так, друг другу притерлись уже, и очень просто работать даже. Я себя очень комфортно чувствую. А, конечно, у них слияние голосов просто идеальное. Даже неожиданно как-то. С другой стороны, друг друга чувствуют, дают друг другу петь. Сольные куски, где нужно, они друг друга подхватывают. Мне кажется, что как раз у них получается все очень здорово. Екатерина Лещева. Проснешься, я улыбаюсь тебе. С добрым утром, мой лучик солнца в судьбе. Нежным поцелуем тебя награжу. Что же это за счастье, себе я скажу. И любуюсь долго-предолго сонным взглядом и с мятой челкой. И так будет всегда, по-другому нельзя. Ты мое счастье, ты мое солнце, ты мое тук-тук, что в сердце бьется. Ты моя нежность, моя награда, и без тебя мне ничего не надо. О-о-о-о. На ресницах солнце играет, и душа полет начинает. На земле ты самый лучший, пусть об этом целый мир знает. Буду за своим счастьем следом повсюду. Мои сбылись мечты, со мной рядом ты. Ты мое счастье, ты мое солнце, ты мое тук-тук, что в сердце бьется. Ты моя нежность, моя награда, и без тебя мне ничего не надо. Как же одиноко было в мире без тебя. Все, чего хочу я жить и умереть, любя, лишь бы в твоих руках, глядя в твои глаза. Ты мое счастье, ты мое солнце, ты мое тук-тук, что в сердце бьется. Ты моя нежность, моя награда, и без тебя мне ничего не надо. Ты мое счастье, ты мое солнце, ты мое тук-тук, что в сердце бьется. Ты моя нежность, моя награда, и без тебя мне ничего не надо. И без тебя мне ничего не надо. Ты мое счастье.
счастье. Катюшенька, удачи тебе. Удачи тебе большое. Мне было очень приятно с тобой спеть. Удачи Спасибо, тебе. Спасибо, мне тоже было. Поддержите очень ее, пожалуйста. Очень приятно. Две красивые девушки красиво поют. Я так понимаю, что вам очень помогло то, что у вас было достаточно много времени работать именно вместе над этой песней, поэтому все достаточно органично. Мне понравилось. Лещева, молодец. Опять хорошо выглядишь. Спасибо тебе, спасибо Игорю. У нас это как-то через раз. Меня немножко начинает чуть-чуть подламывать. Ну, чуть-чуть вообще. К сегодняшнему выступлению не имеет никакого отношения. Ты молодец, я тебе ставлю там 5 из 5 возможных. Чуть-чуть одинаковая ты. Ты поймал что-то, что нравится людям. И когда это происходит, очень боишься искать что-то новое, потому что, ну как, ну это нравится с этого сходить. И у тебя песни разные, а реакции, я имею в виду там актерская игра, какие-то выражения лица, ходы, они одинаковые. Поищи чуть-чуть разнообразие. Ну что такое? Я же сказал, все хорошо, что вы топаете? Что... Спасибо. Я дико сожалею, что на конкурсном прослушивании... В те 3 дня, трое суток, которые мы сидели все вместе, не было ни одного такого дуэта, ни одной группы, и мне просто поэтому я сижу без работы. Я хочу сказать огромное спасибо Юле Проскуряковой за интеллигентность, за возможность дать рядом с тобой стоящему человеку не комплексовать и чувствовать себя творческой единицей. А, Рома, с тобой я не согласна насчет того, что одинаковые оценки. Давайте. Абсолютно. Катя Лещева одинаково искренняя. Я считаю, это ее достоинством. Дай бог, чтобы ее ничто не испортило. Я не вижу в этом ничего. Это хорошо, что она одинаково искренняя. Главное, чтобы она не была одинаковой все время. Вот и все. Я всего лишь дал дружеский совет. Есть много других песен в этом конкурсе, где она проявила себя совершенно по-другому. Даже с зачатками драмы. Лещева, мне нечего сказать. Я тебя люблю. Я вас тоже. Я абсолютно доволен двумя предыдущими комментариями. А все то, что я думаю насчет тебя, этого пения, и главное, насчет твоего будущего, ты знаешь. Спасибо, все было отлично. Спасибо. Вот это был дуэт. Прекрасный дуэт. Да нет, и Сулейма прекрасный дуэт. Балыков плохой был, а вот это два прекрасных. Уберите Емельянова. Это был действительно замечательный дуэт. И тембрально подходили друг к другу. И в манере. Ну, и песня замечательная Юлечкина. Что я могу сказать? Я хочу просто поздравить Игоря, что Спасибо. У тебя есть новый дуэт. Все. Спасибо. Спасибо. Королева свеч. Ой. Прекрасные девушки, замечательное исполнение. Скажи, Катюша, волновалась ли ты сегодня? Чуть-чуть волновалась, но не знаю, Юля меня прямо перед выступлением так успокаивала, что мы как-то так вот с ней раз собрались вместе и вышли. Ну, как-то особо не было такого сильного волнения. Продумали костюмы, продумали все до мелочей. Сразу видна школа Игоря Николаева, а у Игоря Николаева видна чья школа. Просто тут без вопросов. От и до. Молодцы. Просто молодцы. Спасибо.